Вот здесь это вход в храм сознания Кришны. Здесь вот входная зона. Здесь вот преданные прекрасные стоят. Здесь у нас общее место. Здесь продают прекрасную еду. Здесь продают индийские товары. Вайшнавские. Здесь пробуджитская. Здесь мы с ребятами общаемся о всяких делах. Здесь кухня. Дальше показывать вам нельзя. Идемте, идемте. Прабо, можно с нами поговорить?